Вингер Барселоны Ансу Фати переходит в чемпионат Франции по футболу. Вингер Барселоны Ансу Фати перейдет в Монако, сообщил инсайдер Фабрицио Романо. По данным источника, футболист продлит контракт с Барселоной, после чего отправится в Монако на правах аренды. Также указано, что у монегасков будет опция выкупа контракта игрока. На этой неделе он пройдет медосмотр. Напомним, Фати – воспитанник Барселоны. В этом сезоне 22-летний испанец провел 11 матчей без результативных действий. Неймар остается в Бразилии. Нападающий Сантоса Неймар продлил контракт, сообщает официальный сайт клуба. Соглашение рассчитано до конца 2025 года. Финансовые условия не разглашаются. Предыдущий контракт истекал 30 июня. Напомним, Неймар перешел в Сантос зимой на правах свободного агента после ухода из Аль-Хилаля. В текущем сезоне он забил 3 гола и отдал 3 передачи в 12 матчах. Дорогие зрители, а перед тем, как мы продолжим, поставьте, пожалуйста, ваш лайк этому видео и подпишитесь на канал. Спасибо за то, что с нами. Лион официально переведен в Лигу 2. Финансовый надзорный орган французского футбола принял решение о переводе Лиона из Лиги 1 в Лигу 2, сообщает L'Equipe. Инстанция еще 15 ноября принял предварительное решение о понижении клуба в классе. У Лиона было время, чтобы исправить недостатки. Санкции связаны с финансовыми проблемами клуба, в частности долгами. Долги Лиона за последнее время выросли с 458 до 508 миллионов евро. Лион хотел попасть в Лигу чемпионов и покрыть расходы, но не смог этого сделать. Клуб имеет возможность оспорить решение. В случае понижения во второй дивизион клуб также будет дисквалифицирован из Лиги Европы. Манчестер Юнайтед нашел замену Анане в серии А. Вратарь итальянского клуба «Аталанта» Марко Карнес Экки стал трансферной целью Манчестер Юнайтед на летнее межсезонье. Богини не планирует отпускать голкипера, в котором контракт действует до 2028 года. Однако клуб готов рассмотреть предложение в пределах 50 миллионов евро. Отметим, что на счету Карнеса Экки 76 поединков за богиню, среди которых лишь в 28 матчах голкипер отыграл на 0. Лейпциг получил нового тренера. Бывший тренер Вердера Оле Вернер возглавил Red Bull Лейпциг, сообщает пресс-служба клуба. Контракт с 37-летним специалистом рассчитан до 2027 года. Напомним, бременский клуб уволил Вернера 27 мая из-за отказа немца продлевать контракт. Он возглавлял команду с 2021 года, провел в клубе 3,5 года. Ранее сообщалось, что Вердер получит 3 миллиона евро за переход тренера. Нападающий Спортинга Виктор Дёкереш поставил ультиматум клубу. Форвард Спортинга Виктор Дёкереш хочет покинуть команду. По данным Фабрицио Романо, 27-летний швед уже лично сообщил президенту Спортинга Фредерику Варандашу о своем решении покинуть клуб. Он больше не намерен играть за команду. Дёкереш стремится начать новый этап в карьере. Он опустошен после сорвавшейся договоренности о переходе. По информации А-Болы, он рассматривает возможность не прибыть в расположение команды к началу предсезонной подготовки. Арсенал и Ювентус внимательно следят за ситуацией, но пока без конкретных предложений. Английский клуб рассматривал вариант трансфера шведа за сумму в 55 миллионов евро плюс 10 миллионов бонусов, однако этого недостаточно для Спортинга. Легендарный французский футболист станет игроком Монако. Полузащитник Поль Погба перейдет в Монако, сообщил инсайдер Фабрицио Романо. Последние детали сделки были согласованы сторонами. В ближайшее время юристы изучат контракт, и игрок отправится на медосмотр и подписание контракта. Напомним, Погба отбыл дисквалификацию за нарушение антидопинговых правил и доступен как свободный агент. Последний раз он выходил на поле 3 сентября 2023 года.
Вингер Манчестер Юнайтед близок к переходу в турецкий чемпионат. Фенербахче сделал запрос на трансфер левого вингера Манчестер Юнайтед Джейдона Санчо, сообщает The Telegraph. По информации источника, турецкий клуб заинтересован в подписании 25-летнего англичанина, но им придется договориться с манкунианцами о формате сделки. Манчестер Юнайтед хочет, чтобы это был полноценный трансфер, но если стороны сойдутся на аренде, то английский клуб возьмет на себя часть зарплаты Санчо, который зарабатывает более 200 тысяч фунтов в неделю. Напомним, прошлый сезон Вингер провел за Челси на правах аренды, но лондонцы отказались выкупать игрока. Рома рассматривает продажу своего нападающего. Рома может продать нападающего Эльдора Шомуродова во время летнего межсезонья, сообщает Sky Sport. Ожидается, что «Волки» заработают на трансфере узбека около 7-8 миллионов евро. Ранее сообщалось, что Шомуродов близится к переходу в Истанбул. Напомним, Рома купила Шомуродова у Дженуа летом 2017 года за 17,5 миллионов евро. ПСЖ отказался отпускать вингера в Баварию. ПСЖ не хочет отпускать вингера Брэдли Барколя, пишет Байер Джормани. Агенты 22-летнего француза сообщили спортивному директору Баварии Максу Эберлю о том, что не хотят продавать игрока. Тем не менее, мюнхенцы не приняли отказ парижан и все еще попытаются договориться о трансфере. Отметим, что в этом сезоне Барколя забил 21 гол и отдал 18 ассистов в 58 матчах на клубном уровне. Каземира получил щедрое предложение из Саудовской Аравии. Центральный полузащитник Манчестер Юнайтед Каземира может покинуть клуб в летнее трансферное окно, пишет Николас Кира. 33-летний бразилец получил щедрое предложение от одного из клубов Саудовской Про-лиги. Манчестер Юнайтед готов отпустить футболиста, так как хочет делать ставку на молодежь с нового сезона. Челси хочет усилить позицию вингера. Наставник Энцо Мареско ранее заявил, что просит у клуба подписать вингера. Лондонцы намерены выполнить пожелания тренера и рассматривают две кандидатуры. Синие уже делали предложение по игроку Боруссии Дортмунд Джейми Байна-Гиттенсу, однако получили отказ. Лондонцы давали 42 миллиона фунтов, но немецкий клуб хочет больше. Гиттенс остается приоритетом Челси. Переговоры продолжатся. Резервным вариантом является атакующий хавбэк Манчестер Юнайтед Алехандро Гарначо, которому в клубе уже сказали искать новую команду. Хвича Кварацхелия вошел в историю клубных чемпионатов мира. Грузин забил один из мячей в ворота Сиэтл Саундерс. Хвича стал первым грузинским футболистом, который отличился забитым голом на клубных чемпионатах мира. Также грузин стал автором юбилейного 100-го гола на нынешнем клубном мундиале. ПСЖ принял решение по Сафонову на фоне переговоров о Забарном. Французский Пари Сен-Жермен решил продать российского вратаря Матвея Сафонова, сообщает турецкое издание Биогала. По информации источника, такое решение было принято из-за национальности игроков, включенных в их будущую трансферную стратегию. Очевидно, что речь идет о потенциальном подписании украинского центрального защитника английского Борнмута Ильи Забарного, который уже долгое время является главной целью клуба. Отмечается, что Сафонова хочет подписать турецкий Галатасарай. Дорогие зрители, поставьте, пожалуйста, ваш лайк этому видео и подпишитесь на канал. Спасибо за то, что с нами.